Прикинь. Если кто не знал, именно так были написаны все сценарии к Metal Family. Они начинались со слова «прикинь». Вот сходили мы как-то на квест. А прикинь, если бы наши персонажи на квест сходили бы. А прикинь, если бы наши персонажи бы сыграли в покер. А прикинь, если бы наши персонажи поехали на фестиваль Вагон. А прикинь, если бы наши персонажи оказались бы там, тут. Прикольно, да, запишем. Ну, вот так и были все сценарии написаны. Естественно, большинство таких «прикинь» не попадет в сериал по причине того, что, ну, это как-то совсем уже плагиат будет. Ну, нельзя делать серию Metal Family, где они будут героями из DC. Но зато можно порассуждать на эту тему. Знаете, Алина часто читает фанфики, в отличие от меня, и нарывается на что-нибудь, и сидит такая... Чё такое? Ты фанфик читаю! Заходит как-то Глэм в комнату Ди, а Ди сидит в углу и плачет. «В чем дело, Ди?» – спрашивает Глэм. «Меня девушка бросила», – отвечает Ди. «Понимаю», — говорит Глэм. «Меня Виктория тоже бросала». С прогиба. Естественно, от персонажей Metal Family тут уже ничего не осталось. А жаль, потому что некоторые работы очень даже неплохие, но видно, что писатели немного плавают в характерах героев. Понятно, что фанфики на то и фанфики, чтобы немного изменять персонажей, подстраивая их под свою историю или сюжет. Научи меня играть на гитаре прямо сейчас. Но согласитесь, написать хорошую историю, выдержав при этом характер и поведение персонажей, гораздо интереснее. Нахрен мне сдалась твоя балалайка. Не согласитесь? Блин. Ну все. Титры пошли. А вот теперь вы. Да, вы. До того, как я расскажу вам, попробуйте угадать события. А прикинь, если бы Глэм с семьей оказались бы на Титанике. Как бы все обернулось? Так, Паули Кей, ты успел предположить? Молодец. Так, Флаттергрин, Дан Текрис, Джискиран, Ландау, Ален, Виндяй, Хэви, то есть Ангелина, Зайцев, все высказали? Окей, давайте сравнивать. Начнем с того, что если бы события развернулись до столкновения с айсбергом, то это будет совсем неинтересно. Глэм определит скорость Титаника, поймет, что она превышена, доберется до капитана и убедит его не разгоняться. А куда ты так торопишься? Хорошо. Капитан не станет разгоняться, успеет заметить айсберг, вовремя свернет, катастрофы не будет, ну нафиг такой сценарий. Если события развернутся после столкновения, ну типа Глэму не дали предотвратить катастрофу, что странно, то вроде уже интереснее. Но если семья будет вместе, то опять все слишком скучно. Глэм сразу поймет, куда пришелся удар, сколько времени Титаник будет тонуть, что Титаник пойдет именно носом вниз, а дальше он просто будет руководить постройкой плота, на котором вся семья благополучно смоется. Та-да-та-да-та-та. А что если разделить семью? Да, именно так мы придумывали сценарий для квеста. Как ни странно, но любая пара гарантированно выживет в этой катастрофе. Начнем с разделения Глэм плюс Вики и Ди плюс Хэви. Да, последним будет нелегко. Хэви постоянно будет тупить, лажать и всячески мешать брату спасти их жопы. Пойду веревку найду. О! А это вы что делаете? Ди сказал, что корабль тонет, а шлюпок на всех не хватит. Поэтому мы мастерим плот из спасательных жилетов. Хэви, мать твою. Ребят, я заберу это, хорошо? Да, забирай. Пойдем на противоположную палубу. И не говори ничего про плот. Ясно. А если им не говорить, они же могут погибнуть. А если ты не заткнешься, тогда мы оба сдохнем. Просто вот, на, держи веревку. Если что, отвечай, что мы мастерим приманку для кита. И ведь это сработает. Ой, ребята, что это у вас? На плот похоже? Не, это приманка для кита. Дебилы. Малолетние дебилы. Кто так плот мастерит? В конечном итоге творение Ди спасет их обоих. Но не без труда. Вики и Глэм, ну тут все просто. Все
Все в порядке. Судно получило несколько пробоин ниже ватерлинии общей протяженностью 90 метров. 5 носовых отсеков получили серьезные повреждения и наполняются водой. Шлюпок на всех не хватит, значит у нас есть 2 часа и 40 минут на изготовление собственного плавательного средства. Этого вполне достаточно. Ну окей. Может, у них даже будет время прогуляться по товарному отсеку. Ах, какая тачка, подруга. Короче, хорошая смекалка Глэма поможет начать строительство плавучего средства там, где их не запалят. А хорошие познания в двигателях помогут Вике соорудить мотор для лодки из говна и палок. Это что за приманка для кита? А как насчет Глэма плюс Ди и Вики плюс Хэви? Ну, в этом случае связка Вики и Хэви просто с боем проберутся к шлюпкам. Дорогу! Я женщина! С ребенком! Ой, блин, действительно, пропустите ее. Я тоже женщина. Пошла! Я женщина! А Глэм связки с Ди чуть ли не телепорт изобретут. Шучу. Просто этих двоих столько вариантов выбраться, что я даже перечислять не вижу смысла. Теперь рассмотрим связку Глэм плюс Хэви и Вики плюс Ди. Ну, с последними все просто. Вики применяет ту же стратегию, что и с Хэви, и это прокатит. Дорогу! Я женщина! Мам, я уже не ребенок. С ребенком! Заткнись! Разница только в том, что Ди будет очень стыдно. А связки Глэма и Хэви... Хэви просто не будет перечить отцу, строго выполняя его поручения, таким образом обеспечив себя надводным транспортным средством. Что? Я не упомянул Чеса? Потому что это Чес! Либо Титаник против всех законов физики перестанет тонуть и доплывет до ближайшего берега, либо Чес возьмет перепопавшуюся доску и укатит на ней, как на серфинге, на единственной волне, что там вообще появится. Либо ему помогут дельфины. Вообще-то это акулы. Либо он просто взлетит. В общем, это же Чес, он как-нибудь справится. Если брать вспомогательных персонажей, Бак погибнет смертью храбрых, Анна просто погибнет, Густав, пользуясь статусом одним из первых, приберется к шлюпкам. Еще отстреливаться будет, чтобы никто не забирался. Вы все ничтожествы! Почему ничтожество? Я не знаю. Ничтожество. Нам прикольно, что ничтожество. Лидия воспользуется тем же, плюс она женщина, поэтому ее пропустит, плюс она состоятельная, поэтому ее пропустит, плюс она умеет договариваться, поэтому ее пропустит. В общем, у нее много преимуществ, даже побольше, чем у отца. Так что если думать, кто выживет, Густав или Лидия, очевидно, у Лидии больше шансов. Про Рофта вообще молчу, он тупо уйдет на дно. Рофт, пошевеливайся! Задрай люки! Ты действительно считаешь, что моя работа здесь это... Училка из первой серии не сможет пробраться из-за больших объемов и мерзкого поведения. Пропуститься! Я училка! Пропуститься! Черт, я слишком жирная! Да, там уже 2 есть! Третья нам нафиг не нужна. Определенно. Бедного суслика не сочтут за ребенка и заставят утонуть, слушая классическую музыку. Блин, черт! Потому что тогда еще не изобрели рэп. Я сейчас оставлю скрипку свою сожрать. Стасик против будет слишком четко следовать инструкциям, поэтому мало того, что сами потонут, так еще и многих обрекут на гибель. Мужчина! Нельзя выходить на палубу в темное время суток! Мужчина! Держите его! Мужчина! О, женщина! Еще и с ребенком! Хватай ее! Всем тонуть! Вален тоже пойдет на дно вместе со своими золотыми часами. Пинь. Усатый до последнего будет пытаться задраить пробоину. Дядя Кардан вообще ничего не поймет. Есть, конечно, еще пару персонажей, но я сейчас не могу сообщить ни их имен, ни как бы они поступили. Поэтому... Интересно, кстати, будет послушать ваше предложение на данную тему. Может, вам интересно узнать, как поведут себя персонажи Metal Family в условиях фильма «Терминатор» или «Кунг-фу Панда» или «Криминальное чтиво». Напишите в комментариях, в условиях какого фильма вы бы хотели видеть персонажа Metal Family в следующий раз. Только в личку мне не пишите! А набито уже все нахрен!
take the world